Тебе все самое лучшее, суперзвезда. Я пошутил. Беги, подружка. Эй, футбол. Садись. Спасибо. Знаешь, мне еще не приходилось видеть зэка, которого бы вот так дружно ненавидела вся местная публика. Ни разу не видел. За что мне это счастье? Ты мог грабить банки, мог толкать крэк, мог украсть у бабушки пенсию, никого бы это не бодало. А так нечестно играть в футбол, как ты, это не по-американски. Играл в футбол? Я? Не. Меня даже в команду брали после белых ребят. Еще и ругались. Невероятно. Негр играть не умеет. Шустрила. Пол Кру. Если что надо, могу подшустрить. Хочешь травку, колеса? Нужен допинг у меня есть. Я знаю, как белые выходят из депрессии. Хотя, честно говоря, не понимаю, откуда оно у вас берется. Эй, ты же белый, улыбайся. За деньги я достану даже жратву из Макдональдса. Правда? Тебе доставим в один момент. Видишь Эдди Чизбургера? Эдди Чизбургера? Ага, даже мороженое добудет. На, жри, толстый. А как у вас с красивыми девушками? Для начала понизим стандарт по части красивые, потом по части девушки. Привет! Ограничимся чизбургерами. Это сейчас, а через месяц-другой понравится. Спасибо. А теперь самое важное. Ты гляди, не начни их пугаться, а если разок струхнешь, постоянно будут бить. Не хотелось бы. Спасибо за совет. Эй, уберу за тебя поднос. Я не доел. Ах так. Ну, я верну. Замочил! Всем лежать так! Молчать! Ну-ка, Кру, вставай. Подъем, суперзвезда. Есть, сэр. Думаешь, тебе тут можно творить все, что вздумается, да? Ты ничем не отличаешься от засранцев, для которых тюрьма — родной дом. Да? Они тоже считают тебя деревней? Мне бы такого парня. Завязывай, это уже не ново. Тебе это аукнется. С нетерпением жду.